Так что все капиталисты копят капитал. Всем друг на друга срать, по-моему. Самое главное, родина там, где жопа в тепле, да? Как тоже в каком-то фильме говорилось. Это как бы я сейчас фильмами просто стреляюсь, фразами из фильмов. Так-то я, может, так и не думаю. Но мне кажется, так думают все. Такая вот... Это как сейчас в России, типа, был один человек, который огромная... Ну, это представим, в параллельной России, параллельная, не настоящая, а параллельная Россия. Был один человек, который 30 лет почти был самым главным. И всегда говорили, денег нет, но вы держитесь. Если вы хотели стать учителем, хотели зарабатывать деньги, не нужно было быть учителем, нужно было идти в бизнес. Нужно капитал свой зарабатывать. А потом начинает с телевизора говорить, мы все должны как один быть. Такие слова всякие, ох, как один, сука. Тут с телевизора говорили недавно, мы все должны быть... Что там по поводу? Не знаю, что по поводу инсты. Все по инсты. По хуист. Ну, я понял, ну да. Я думал, ты имеешь в виду инста. Все, да, похуисты. А что делать? Куда бечь? Бечь некуда. Ну, такие дела, друзья. Не надо думать, что, мне кажется, везде, каждый